Друзья, всем привет, с вами Будда Гришна. Сегодня пишут о том, что сделано заявление о следах Усольцевых на вертолетной площадке Кутурчина. Вы знаете, рассказали, что там какие-то вертолеты летали. Какой-то друг ключевых свидетелей прилетал туда в какую-то якобы тайную базу свою, там в тайге улетал. И что поговаривали, что якобы Усольцевы могли на каком-то вертолете там куда-то улететь. Правда, куда и зачем ему летать, я не совсем понимаю. Его можно взять документы и улететь без всяких вопросов. Значит, вы знаете, дело все в том, что следов присутствия семьи Усольцевых, пропавшей в тайге Красноярского края в сентябре 2025 года, не обнаружили на вертолетной площадке недалеко от места их пропажи. Ну, вы знаете, во-первых, чем важна эта новость? Она важна тем, что признали, что эта вертолетная площадка существует. Потому что до этого говорили, что вертолетной площадки там нет, вертолеты там не летают и так далее. Оказывается, есть она. 22 февраля рассказал представитель отряда «Алерт» Серафима Чоуду. Она отметила, что поисковики тщательно обследовали эту территорию. Действительно, вертолетная площадка расположена относительно недалеко от места штаба и баз отдыха, где в последний раз видели семью Усольцевых. Не было найдено никаких следов семьи. Друзья, значит, вертолетная площадка все-таки есть, и она не так далеко находится. Но мне интересно, а какие следы Усольцевых должны были обнаружить на вертолетной площадке? Оставленные вещи? Следы какие-то спустя такое количество времени? Что там, какие следы их присутствия можно было обнаружить? Или же, вы понимаете, дело в том, что обследовали эту вертолетную площадку тогда, когда еще начинались поиски. Но даже если предположить, что они значит, воспользовались вертолетом, какие следы они могли оставлять? Да никаких. Поэтому по факту здесь, в этой новости, важно, с моей точки зрения, что эта вертолетная площадка все-таки есть там, в Кутурчине. Другое дело, что Следственный комитет заявляет, что в день пропажи никакие вертолеты не взлетали и не приземлялись там. Но интересно сам факт наличия вертолетной площадки. Опять-таки, еще раз говорю, я считаю, что несчастный случай случился с ними. Или на кого-то они наткнулись. Улетать на какие-то тайные базы, отсиживаться, еще куда-то ехать. Но это из области фантастики абсолютно. Но, еще раз говорю, сам факт, что вертолетная площадка есть. И она недалеко находится от базы отдыха. И, в общем-то говоря, прямо вот здесь же. Друзья, что вы думаете на сей счет, пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Друзья, если вам нравится то, что я делаю, можете поддержать канал Будда Гришна. Ссылочка в закрепленном комментарии в описании к видео. Друзья, потратьте секундочку вашего времени, подпишитесь прямо сейчас на мой телеграм-канал Будда Гришна Новости. Эксклюзивы 24/7. Все самое интересное, все телеграм и интернет в одном месте, друзья. Жду вас всех с нетерпением. Уверен, что вам будет интересно. Сделайте это прямо сейчас. Потратьте секундочку вашего времени. Также, уважаемые рекламодатели, если вы хотите разместить рекламу на моем канале, почта внизу. Успехов, здоровья, всем пока. До встречи.